Всем привет! Мы прилетели с отдыха, и у нас вот такая вот колясочка. Многим она известна, это ту, которую можно для самолета брать с собой и возить ребенка, очень удобно. А получилось так, что каким-то образом нам отломали поддержку. Вот эту штуку выломали вот отсюда. И сегодня мы попробуем восстановить. Теперь будем смотреть, что мы будем делать. Делать шток, который будет сюда же входить, и зафиксировать. Посмотрим.